И снова здрасте! Не успело выйти видео про gonna, wanna, do. Так мы уже готовы с новыми пирожками. Как говорится, с пылу с жару. Сегодня я научу вас, как говорить не совсем, немного, ну, как бы и да, и нет, и так, ну, что-то типа того, что-то типа этого. Всего лишь одной фразой. Фраза рабочая, если вы живете в англоговорящей стране и есть у вас на ком можно поэкспериментировать, после просмотра этого видео можно бежать прямо туда, сверкая пятками. Та фраза, о которой я сегодня буду рассказывать, заменяет следующие известные вам фразы. Somewhat, rather, not exactly, a bit, a little, slightly, in some way, to some degree, to some extent. И так далее по списку. Это я вам еще такие самые-самые выбрал. То есть вся вот эта вот материя может быть ужата до одного, максимум двух фраз. Это не значит, что вы только ее должны использовать, но если вы начинающий пользователь ПК, имеет место сконцентрировать свое внимание на high frequency words. Вы не можете все это сразу выучить. Так как эта фраза, о которой я сегодня буду рассказывать, относится к high frequency, мало того, что вы услышите ее везде, всегда, так у многих есть к ней, по отношению к ней, свои какие-то preconceived notions and bias. Многие могут посчитать, что это какое-то слово-паразит, но это не так, о мудрейший студент. Поэтому присаживайтесь поудобнее, пристегивайте ремни безопасности. Фраза, о которой я сегодня буду рассказывать, kinda. У нее есть брат-близнец, sorta. На письме это все выражается в два слова kind of и sort of. Но в речи, дабы сократить деньги и время, как в Телеграме, помните, за каждую букву бабки. В ситуации нынешней экономической шиковать мы себе не можем позволить, поэтому сокращаем букву. Kinda, sorta. Kinda, sorta. Обратите внимание, что когда я произношу sorta, несмотря на то, что на бумаге вы видите звук Т, если вы говорите на American English, по закону вы должны говорить flap T. Должны, как говорится, но не обязаны. Ну, если у вас American English назвался груздем, полезай в корзинку. Если вы не понимаете, что такое flap T, рекомендую вам найти плейлист на моем канале, на главной странице, произношение американского английского, там все есть. Кстати, у меня есть соцсети, Instagram и Telegram, Kirill_English, мой handle. В каких значениях, то есть какие у нас функции у фразы kinda? Первая, одна из самых главных функций, это смягчение категоричности высказывания. Особенно это будет актуально для отрицательных слов. Вы с друзьями в магазине одежды выбираете себе платьюшко. Спрашиваете у товарища, подруги: ой, смотри, какое классное платьюшко. Чё думаешь? Look at this dress. И если вы скажете, например, it's ugly. Слушай, ну оно страшное, как темная ночь. Если вы так скажете, в вашей культуре, может быть, это будет и окей. В культуре англофонов даже друзьям такое нужно рискнуть еще сказать. Я сейчас не говорю, что так не говорят. Нет. Но когда вы учите чужой язык, советуют все сконцентрироваться на таком нейтральном языке, вежливом. А уже грубости, что нам их учить? Где вы учились, мы там преподавали. Так вот, как это можно смягчить? Легко. Ставим фразу kinda перед прилагательным. It's kinda ugly. И все. Как только вы сказали it's kinda ugly, получилось, ну, страшноватое. То есть вот этот вот суффикс ватый, который убирает тоже категоричность в русском языке. То есть не страшный, страшненький. То есть мы делаем a little bit ugly. Excuse me. Помните, в начале видео я сказал, что вот там такие-то слова. Так вот, a little, it's a little ugly, it's a bit ugly. Вы тоже можете убирать этими словами категоричность. Did you like the movie? Спрашивают вас, вы отвечаете it was long. Тоже такая вот, можно сказать, негативщина. Давайте сделаем это более аккуратно, более элегантно. It was kind of long. Либо можно сказать it was kind of boring. Kind of boring. Здесь kind of служит таким своего рода softener.
It softens your sentence. Ну, такое. Скучноватое было кинцо. Иногда еще говорим, например, ну, такое себе, да и нет. Поэтому, если вы забыли, какими это еще инструментариями можно выразить, особенно если у вас начальный уровень, kinda вам вот так хватит, и вы будете говорить как все. Также вы можете использовать kinda для смягчения не только чего-то отрицательного, просто когда вы хотите сказать, что ну почти, но не совсем, не на всю катушку, как говорила моя бабушка. Например, I kinda like the new design. I kinda like the new design. То есть вы его в то же время и like, и в то же время не not totally, не на полностью, вот не полностью like, не все. Не вся батарейка у нас заполнена. У нас там 70%, 80%, ну это уже от человека зависит, что он вкладывает в значение kinda. Ну то есть не хватает нам до like полного, что мы его не like. I kinda like, sorta like. Кстати, sorta, как я сказал в начале, брат-близнец, все эти примеры вы можете легко заменить на sorta. Вы также можете отвечать только фразой kinda. Например, did you like the movie? Kinda. Понравился тебе фильм? Ну так себе. Все, easy-peasy. Cover girl. Второе значение, когда вы часто услышите kind of, используется для аппроксимации. То есть, когда вы даете определение чему-то, опять же, работаем с прилагательными, говорите про что-то, но не можете подобрать точное слово. И чтобы не вот это вот, чтобы не было у вас в речи, мы говорим kinda и слово, которое первое пришло вам на ум, и ваш собеседник поймет, что это ну, что-то вроде вот этого, если на русский переводить. Например, вы описываете какой-нибудь торт или какой-нибудь dessert, которого нет в этой стране, но есть в вашей home country. Вы можете сказать, например, well, it's kind of like cheesecake. Ну, что-то типа наподобие чизкейка. It's kind of like... И тут уже like нам тоже на помощь приходит. Чип и Дейл своего рода. Kind of like что-то. Аппроксимация. I'm kind of hungry. I'm kinda hungry. Здесь смысл такой, что я бы чего-нибудь поклевал. Ну так, немножко. Kinda, a little bit. I'm a little bit hungry. I'm kinda glad I didn't win. I'm kinda glad I didn't win. То есть здесь вы убираете вот от полностью glad, это была бы полная наша форма total. Totally, completely. Я что-то типа, ну я рад, как бы не рад. То есть убираем от этого кусок. It's kinda weird. It's kinda weird. Weird само по себе очень emotionally charged word, и не всегда оно подходит к контексту. Поэтому здесь мы, ну, странновато, странненько. Можно вот так вот поиграть с переводом, если вы любите перевод. It's kind of weird. Вы можете сказать it's kind of strange. Strange уже еще более эмоционально заряженное слово, поэтому не всегда оно подойдет, может показаться грубым. It's kind of strange. Но опять же, зависит все от контекста. Что вы описываете словами weird, strange, odd. Миллион там этих слов есть. Funny. This is kind of amazing what you're telling us. And as we're looking out, kind of a surreal moment. And it's kind of shocking. Desserts in a lot of restaurants are kind of boring. To have this kind of boring two-dimensional life on the outer surface. Casts are kind of boring. Casts are kind of boring. Looks really kind of boring and looks really kind of boring and... Также, когда вам предлагают куда-то пойти, вы отказываетесь, говорите... Если вы просто скажете I'm tired, это будет очень резко, типа идите нафиг, я устал, все не хочу. Можно так сказать. I'm kinda tired. То есть это социокультурная компетенция. Вы растете с этим, вы слышите, как люди говорят, и для вас это kinda часть фразы. Kinda tired, I kinda like it, it's kinda boring, it's kinda long и так далее. В основном с прилагательными вы будете работать. Просто запомните, если отрицательный какой-то смысл, имеет ли место смягчить? Смягчайте. Не имеет, ну говорите, как есть, рубите правду матку. Говорится, никто вас в тюрьму не посадит. Но помните, к вам может прийти Grammar Police, которая любит у меня в комментариях всувать свой нос куда не надо. Но we listen and we don't judge. Я желаю вам отличных выходных. Если вы отмечаете католическую Пасху, Happy Easter. Если не отмечаете, ждете следующий. С наступающим. Пока.